Сергей Леонидович, суммарный тариф вода и водоотведение получается в соответствии с постановлением Национальной комиссии по регулированию цен 2 гривны 8,8 копейки. На каком основании в вашем городе применяется другой тариф? Завышенный. Значит, я сразу говорю, даже не ожидая ответа, ответ мы сейчас услышим. Значит, я довожу до вашего сведения и до сведения жителей города. Будет сделан на ближайшей сессии Верховного Совета Украины депутатский запрос, на каком основании в городе Первомайске нарушается действующее законодательство Украины в сфере тарифного регулирования, в первую очередь по воде. Написано, для нужд Первомайского коммунального ПУКХ, то есть для нашего водоканала, скобка, город Первомайский. Где водоканал находится? Первомайский. Запятая, село Ржавчик. Секундочку. Сергей Леонидович, можно я прокомментирую? Секундочку. Вы будете долго Ну я же объяснять? свои слова отвечаю. Вы хотите долго, сколько я считаю нужным, столько я буду объяснять. Пока вы не поймете. Вот смотрите. Село Ржавчик. В том числе. Сергей Леонидович, село Ржавчик. Сергей Леонидович, скажите, пожалуйста, что село Ржавчик входит в административные границы города Первомайска? Не входит. Или это все-таки Первомайский район? Первомайский водоканал обслуживает село Ржавчик и село Миронов, чтобы вы знали. А город Первомайск он не обслуживает? Обслуживает. Вот они и перечислены здесь. Запятая, перечисляется, Послушайте, запятая. воду, село Ржавчик получает от водоканала, от ПУКХ Днепр, Днепровскую воду. И они получают ее по своим сетям. А вот эти вот деньги, которые платят, это чисто заводы, это вопросы к селу Ржавчик и к Первомайскому водоканалу. А я и сказал, что город Первомайский, вот послушайте, вы извините. Долго будете объяснять, я скажу. Мы сделали запрос. Не перебивайте, Петров. Ну послушайте. Давайте послушаем. Я вам говорю, как оно есть. Послушайте, водоведение есть, видимо, только у агропромышленного предприятия. Ну какое водоотведение, если туалет такой, простой. Водоотведение в селе Ржавчик немає, как такого. Секундочку, я еще раз говорю, если там маслобойка стоит, если масловый цех стоит, он воду куда-то должен девать. Вот это вот эти и есть тарифы. За села Ржавчик. Вы его впервые увидели. Да зачем я впервые увидел? Если наш город под постанову НКРЕ не подходит, свыше, тихо, и мы вам давали ответы. Свыше 100 тысяч населения устанавливают тарифы на воду и водоотведение НКРЕ в городе Киеве, который находится. Да я ж не вам отвечаю за одно, я вам отвечу за другое. Секундочку. Я вам еще раз говорю. Мы под эту постанову, к сожалению, не подходим. Вот смотрите, наши тепловые сети подходят под эту постанову. И Первомайский райисполком не устанавливает тарифы на теплоснабжение, а на воду устанавливает. Я еще раз подчеркиваю. Да, еще раз подчеркиваю, к сожалению, а не НКРЕ. Это постанова Кабинета Министров. Правильно. Вонючая ужасно. Уважаемые жители, задали мне конкретный вопрос, даю конкретный ответ по качеству воды. Вот здесь вот Сергей Леонидович пил, но я бы не стал пить. Объясню почему. Может быть, она немножко... Получается, что мэр это может. Значит, директор водоканала не будет пить. Значит, объясняю вам почему. Я не знаю, она отравлена или нет, не знаю. Это вы выпьете, я же вам сказал, а вы мне пытаетесь дать. Я ее пить не буду. Понимаете? Вот если я сам с крана наберу, Ее не пьете. да я не знаю. Она набрана в присутствии. Значит, не знаю, откуда вы набрали и в какую бутылку. Значит, пусть мэр пьет, но начальник водоканала пить не будет. Вы будете, пожалуйста, утолите Я жажду. такую воду пить не буду, я не самоубийца. Что же вы мне даете? Вы это набрали где-то? Людям какую даете? Подождите. Почему люди
смотрите, Я скажу, товарищи, значит, когда незаконно приняли тарифы в 2010 году, я плачу 7,07. А теперь посмотрите, субсидию не дают, меня гонения. Посмотрите, какой у меня муж лежит. И они говорят, в квартиру не пускает. Смотрите, какой лежит. И они 7,07 плачу им мало за такую гадостную воду. Это бессовестные. И вот, кричит, задолженность 300 гривен. И вы ее сами погасите. Почему вы мне субсидию не даете? Понятно? Ну и все. Давайте на меня в суды. В суды давайте. А вот 32 тысячи, которые вы на планерке в горсовете спросили, платите. И вы, и что вам ответили? Ваши не ходят, не подают квитки. И не врите, что я их не пустила. Вот присутствует с нашего дома, которая стояла. И говорит, я говорю, пойдемте, она, пойдемте, вы покажите мне счетчик. А я потом ей сказала, а закон у вас есть? А кто вы такая? Покажите. Не надо здесь вам баламутить. Понятно? значит, она, уважаемая Нина Петровна, не сказала на ответ, какая у нее задолженность. Не сказала. Она соврала. Ладно, не хочу ее полемику с ней, но, значит, на прием ко мне, пожалуйста. Пришли на прием, нас не пустил. Говорит, стройтесь по одному, заходите. Значит, не стройтесь. Уважаемый начальник, Галя, дорогая, ну что? Первомайская громада согласно Конституции Украины и закона Украины о местном самоуправлении начнет проведение референдума о досрочном прекращении полномочий городского головы, а также выражением недоверия депутатскому корпусу Первомайского горсовета совместно с секретарем, который уклоняется о рассмотрении на сессии главных вопросов о реорганизации коммунальных предприятий.